Это был сентябрь 2009 года. Мы с Виталием с еще главным редактором, пошли на интервью к этому мужчине. И на том, к этому интервью, там еще, там, я сейчас найду, если я взял начало этого интервью, буквально первая фраза были. Это было, он тогда был, это 9 год, это был кандидат президента, он э, тогда не имел такой власти, но он был в оппозиции тогда. Поэтому да, это запас оппозиция. А вот это наше с ним интервью. Вот так начинается интервью. Э, начинает, он. мы заходим в паника, садимся за стол. Спасибо, что вы проявляете интерес к деятельности оппозиции. Говорит там э, человек Виктор Петрович. Мы говорили ему. Виталий, Виталий отвечает. Мы всегда в оппозиции действующей власти, какой бы она ни была. Он смеется. Я, я говорю, это мы предупредили заранее. Когда вы придете к власти, мы будем уходить к вам. Он отвечает, все понятно. Мы когда закончили интервью, вышли с Таликом, а интервью было такое, знаете, как будто мы боксировали. ну, такой, я сейчас сел ближе, вот, я думал, что он не первый останется. Но, ну, ну, мы когда вы так, и, и у нас была такая, ну, да, да, что когда мы сказали, что мы когда будем в позиции к вам, у нас приступают, смотрели, что в голове вообще подойти. А в голове возникло такое, ребята, когда я приду к власти, посмотрите, где вы будете. Ну, ну, был почти уже подавала шутка, мы потом поняли, где мы оказались. Но в этой э, ну, в дискуссии, в этой диалоге есть, мы допустили одну ошибку. Я считаю, ошибку. Мы не можем быть в оппозиции к власти, потому что это тоже другая сторона, это тоже не совсем правильная формулировка. Потому что мы не можем быть в оппозиции к власти и быть, допустим, не в оппозиции а к оппозиции. Журналист, журналист в данном случае становится в оппозицию всем институтам э, нарушения власти. И оппозиция, и позиция. Потому что он является четвертой властью отдельной. Он не может занимать чью-либо сторону.